С двумя детьми все становится сложнее. Я задыхаюсь. Я ищу няню. Здравствуйте, меня зовут Луиза. Простите, но кажется, там кто-то проснулся. У вас острый слух? Да. Да, я пойду. Мириам, ни о чем не волнуйтесь. Целую вас. За вашу чудесную семью. Замечательная няня. И видно, что любит детей. Луиза! Вы стали приходить раньше. Луиза! Я мало сплю. Луиза! Мила? Мила? Эй! Моя птичка. Больше так не убегай. Хочешь, чтобы тебя украли? Знаешь, что этот человек может сделать? Он оставит тебя только самому себе. Ты будешь плакать, кричать, но никто не придет. Я волнуюсь за Милу. Она видит Луизу чаще, чем нас. Это пора прекратить. Я больше не хочу заботиться ни о ком, кроме детишек. А что будешь делать, когда они вырастут? Дети всегда будут. Они верят мне. Они знают, я всегда рядом. Идеальная няня.